Пигмент для губ роза, номер 205. Это холодный розовый цвет, и раньше он так и назывался, холодный розовый. Выпускается в объеме 15 мл и 5 мл. И это насыщенный, холодный, яркий цвет. Я не рекомендую использовать его чистым, но если очень хочется, если у губ нет холодного подтона, то попробуйте, но есть вероятность, что он заживет слишком холодно. То есть его можно использовать в комплекте с базовым цветом, например, для того, чтобы изменить оттенок базового цвета и сделать его более насыщенным. Основа у него, сейчас, когда мы его размоем, будет понятно, основа розово-серо-синяя. То есть такой цвет. Конечно, здесь тоже есть диоксид титана для того, чтобы цвет стал кроющим. И техники, в которых вы можете использовать, это акварель на белые губы. То есть, когда вам нужно дать нежный новый оттенок губам, это помадный прокрас, если вы смешаете этот цвет с базовым, например. Ну или с большой осторожностью сделать его плотным, потому что это действительно холодный оттенок. Посмотрите, вот здесь сейчас я его сделаю прозрачным. Это кроющий, такой же кроющий, как все наши цвета, пигмент, но у него холодная основа. Здесь вот на размытии, там где полупрозрачно он лежит, прям видно, что есть какая-то серинка, есть какая-то сиреневинка, поэтому на холодные губы ни в коем случае чистым точно нельзя работать, можно только с корректором, либо после того, как вы корректором уберете эту холодность из губ, можно положить его сверху. Вообще не очень люблю яркие цвета, не люблю вообще в принципе помадные такие сочные слишком оттенки на губах, потому что человеку может надоесть, а удалять губы это очень сложно. Это долго, во-первых, а во-вторых, часто губы удаляются через посерение, поэтому лучше не делать таких ошибок, чтобы человек сам себе в зеркало не надоел. Поэтому все яркие насыщенные цвета я рекомендую смешивать с базовым, с теплым таким светлым цветом, для того, чтобы не было мучительно больно через год-два, когда клиент придет и скажет: убери мне ярко. А вообще этот цвет подходит в основном холодным цветотипам, это лето и зима, потому что этим, в принципе, цветотипом идут холодные насыщенные оттенки. Но, напоминаю, используйте с осторожностью, особенно на темных или на холодных губах, иначе может зажить слишком ярко и уменьшить визуально тонкие губы, или может зажить слишком холодным и сделать губы таким сиреневато-фиолетоватого оттенка. Поэтому яркими сочными оттенками пользуйтесь с осторожностью. А теперь об упаковке. Сейчас у меня в руках пигмент объемом 15 мл. Коробочка эта выдерживает на самом деле вес взрослого 100-килограммового мужчины. То есть вы можете быть уверены, что заказав наши пигменты, вы получите их в целости и сохранности. Пигмент не будет раздавлен каким-то тяжелым грузом, который положит сверху, или не пострадает при бросании, например, или если его уронят. Коробочка очень симпатичная, очень приятная на ощупь. На ней в обязательном порядке номер пигмента, по которому вы можете понять его цвет. И написано, в общем-то, его название. Коробочка открывается просто, никаких замков нету. Внутри сидит пигмент в специальной ячейке, которая вырезана под его размер. И сам пигмент у нас с обязательной лентой контроля вскрытия. То есть, открывая его, вы можете быть уверены, что до вас его никто не открывал. Первый раз это тяжело, щелчки слышно при открытии, и вы, когда откроете, поймете, что внутри чисто, носик не испачкан, ничто не заляпано, и очень настойчиво вам рекомендую, если вы пользуетесь пигментами, они довольно жидкие и концентрированные, и перед взбалтыванием закрывайте крышечку плотно, а еще лучше, когда вы собираетесь работать пигментом, вы можете закрыть чистым ватным диском носик и встряхивать вот в таком состоянии. Это своеобразный лайфхак. Если вы закроете крышку неплотно, я сейчас возьму другой пигмент, который у меня тут стоит. Вот, допустим, я не полностью закрыла крышку, не до конца ее докрутила. И встряхивая пигмент, особенно если вы его перевернете и будете встряхивать, у меня здесь в носике образуется лужа, появляется грязь, засыхает пигмент на самом кончике носика. Работайте с пигментами чисто. О чем я говорю? Это вы должны первый раз открыв и начав взбалтывать, должны закрыть его плотно, чтобы не было
пустого пространства внутри, куда пигмент может просто выливаться во время того, как вы трясете его. Иногда потому что, до нелепости, но приходит сообщение, что это такое, у меня внутри грязно. Надо закрывать плотнее, чтобы грязно не было. При правильной работе, вот я сейчас тоже могу его закрыть хорошо, долго трясти, потому что долго трясти это вообще-то ключевое. Вы должны долго трясти каждый пигмент, потому что иногда пигменты, когда постоят долго, они расслаиваются. Внутри есть шарик специальный, который вам поможет перемешать все слои пигмента, сделать их однородными. И вот я трясу довольно долго, и я открываю, и у меня внутри все так же чисто. Ничего не разлилось, все чисто. Это важно, потому что эстетика работы, она очень важна. Вы, открывая перед клиентом пигмент, и у вас будет чистая крышечка, чистая бутылочка, никаких потеков, никаких залапанных краской крышечек, что вызывает недоверие у клиента в первую очередь. Все должно быть идеально чистым. Именно поэтому мы сделали крышечку белой. Если она была бы черная, то этого всего не было бы видно и не было бы ощущения вот этой чистоты, стерильности. Поэтому следите за этим, тщательно перемешивайте пигмент. Еще, кстати, сделаю на этом акцент. Когда пигменты стоят долго, у каждого мастера, особенно если вы купили полный набор, например, или у вас вообще много пигментов всяких разных линеек, у вас так или иначе появляются любимчики, и вы в процессе начинаете постоянно пользоваться какими-то там несколькими цветами, остальные стоят, ждут своей очереди, и за то время, пока они стоят, они расслаиваются. Я рекомендую вам раз в неделю хотя бы все пигменты встряхивать, потому что наши пигменты и любые другие со временем, если они стоят месяц, 2 или 1,5 года, например, такие случаи тоже бывают, чем дольше стоит пигмент, тем сложнее сделать его опять равномерным. Поэтому периодически вы должны встряхивать пигмент любой, наш или какой-то другой, потому что наши жидкие и красящие, а есть пигменты густые, у которых, если осадок выпал, то его еще сложнее смешать, вот с этой вот основной фракцией, с жидкой. Поэтому я рекомендую вам раз примерно в неделю все пигменты смешивать. На бутылочке пигмента обязательно будет написан объем, вот в данном случае это 15 мл, полный состав пигмента, также у нас здесь будет номер пигмента и название пигмента, и обязательная графа – это дата розлива пигмента. От момента розлива вы можете пользоваться, если открыли пузырек, в течение года им, а если он стоит у вас не открытый, то он может стоять у вас 2 года. А также здесь у нас есть QR-код, наведя на который свой телефон, вы попадете в наш интернет-магазин по продаже пигментов. И там вы можете купить другие пигменты, можете посмотреть описание, если вдруг потеряли памятку, которую мы вам высылаем вместе с пигментами, или вы можете получить консультацию поддержки, которая поможет вам в любых ваших вопросах, если вдруг у вас что-то не получается с покупкой, например, или вы можете попросить нашу поддержку, чтобы она отправила вас в нашу бесплатную онлайн-школу, в которой вы можете подтянуть свои навыки мастера перманентного макияжа совершенно бесплатно. Это важно. Мы хотим, чтобы вы умели работать правильно нашими пигментами, потому что они очень хороши, они очень кроющие, они дают огромный остаток в коже, и ими нужно научиться правильно работать, не заглубляясь, не ставя пятен, не контуря и не совершая вот этих всех ошибок, которые совершает большинство мастеров, которые обучились очень коротко в какой-то школе возле дома. Поэтому переходите по ссылке и спрашивайте любую информацию у поддержки. Когда я открываю пигмент, почему я обращаю внимание на носик? Потому что многие мастера любят смешивать пигменты между собой. И когда вы смешиваете, вы должны по правилам записать, сколько капель, на сколько капель вы смешали, какого цвета. И в этом случае очень важны капли, очень важен размер капель. И я могу вам гарантировать, что наши капли все одинакового размера, потому что я сама люблю смешивать пигменты капельно. И, как вы видите, все капли одинакового размера. Этого мы достигаем благодаря носику, который выдает вот эту вот идеальную каплю. Вот такого, кстати, оптимального размера. Я использую примерно 6-8 капель на одного клиента. Волосков это техника или растушевка, неважно. И получается, если вы сохраняете пропорцию, например, 6 капель теплого русого и 2 капли каштана, да, то есть вы сделали немножко прохладнее теплый русый цвет и немножко насыщеннее. И вы должны запомнить, вы можете записать 3 к 1, или, например, просто 6 капель и 2 капли. И вы будете уверены, что они одинаковые, и вы будете уверены, что вы добьетесь точно такого же результата на коррекции, когда этот клиент к вам придет и скажет: мне этот цвет очень нравится, хочу точно такой же. Или на обновление через несколько лет. И почему я считаю это преимуществом, у меня сейчас нету в руках показать, но очень много пигментов, у которых большой носик и капля каждый раз разного размера. То есть вот здесь надавил ты или не давил, она сама упала под силой гравитации.
она одинакового размера. Но когда носик большой, капля падает, то вообще как клякса огромная, то она вот такая маленькая, если ты не давил. И я считаю это очень важной характеристикой. Еще одна важная очень деталь. При работе с пигментами, любыми, нашими или другими, вы должны помнить, что перед работой вы должны тщательно встряхнуть пузырек. То есть он должен быть плотно закрыт, рассказываю еще раз. И в течение минимум минуты вы должны его вот прям вот с таким усилием встряхивать. Не вот так вот, немножко поболтать. Я обычно переворачиваю вниз головой и так стучу, чтобы шарик, который внутри, стукался об верх и об низ, об верх и об низ. И делаю это не меньше минуты, потому что так или иначе пигменты расслаиваются, когда стоят на полке. Это может быть 2 часа и расслоение незаметное практически, но оно есть все равно. И это может быть там 2 недели или месяц или год, смотря сколько пигменты простояли на полке. Обязательно встряхивайте, потому что оттенок может меняться, если вы неправильно, если вы не встряхнули пигмент, слои не перемешались, либо оттенок, либо концентрация, потому что обычно красящее вещество опускается вниз, а вверх отбивается вода и там прочие ингредиенты, из которых состоят пигменты. Имейте это в виду и делайте это, даже если клиент был у вас буквально 2 часа назад. А еще я вам рекомендую встряхивать пигменты, если они стоят у вас на полке без дела какое-то время, хотя бы раз в несколько дней. К каждому нашему пигменту или к набору пигментов мы даем вам набор документов, что у нас здесь в конверте находится. Если вы купили пигменты, вам обязательно придет вот такой сертификат соответствия. Если вы хотите заказать рекламу, у вас требует сертификат, вот мы сразу вам его присылаем. Вот такая палитра у нас, смотрите, очень понятная, на мой взгляд. У нас бровные пигменты, вот здесь растяжка от светлого до темного, как может выглядеть пигмент в зависимости от плотности прокраса. Я много говорю об этом в вебинаре про колористику, о том, как цвет меняется в зависимости от его концентрации. И здесь вот как раз мы постарались показать вам, как наши цвета выглядят в зависимости от плотности прокраса. И также здесь вот перечислены корректоры, которыми вы можете работать практически на всех бровях, которые к вам могут прийти. От самых светло-серых и заканчивая насыщенно зелеными или красными. Также здесь у нас показаны цвета для век. Это черный, графит и кофе. Также здесь все наименования пигментов. И вот здесь вот такая табличка интересная. Она вам объяснит, какой пигмент для какой зоны. Первое. Вот смотрите, допустим, выбираем русый теплый, зона, брови. Его температура доводите очень теплый. Его основа желтая. Ну, вы можете это посмотреть и сами на растяжке, но можете посмотреть и, в принципе, получив вот этот документ. Дальше вы идете и понимаете цвет волос, к которому подходит этот пигмент. Блондины, русые, каштановые. То есть уже понятно, да, на ком работать. Кожа тонкая, нормальная, толстая, на которой можно работать этим пигментом. Техника, растушевка, волоски. Все. То есть вам уже понятно, на каком клиенте, в какой технике, какая основа. И так можно проследить каждый пигмент. Малина цвет, губы, цвет для губ, температура, прохладный, нейтральный. Основа красная, розовая, синяя. То есть вы уже понимаете, что намешано в этом пигменте. И идете дальше, так по каждому цвету можно пройтись. Потом здесь есть такое письмо от меня для вас. Вы его можете прочитать, я его зачитывать вам не буду, вы его прочитаете сами, когда купите наши пигменты. Также здесь у нас есть такая памятка, не памятка, а как бы объяснение по цветотипам, по Фицпатрику, какой цвет подходит. То есть вот кельтский, да, очень белая кожа, рыжие волосы, пигментация от 0 и до рыжего, бывают такие цвета. И описание: русый теплый для светловолосых с толстой и нормальной кожей, волосковый метод и плотная растушевка. Чтобы сделать еще теплее, немного ярче, можно смешивать с шатеном номер 104. Русый холодный, шатен и так далее. То есть цветотип по Фицпатрику, если вы живете в регионе, где у вас преобладает кельтский цветотип, то вам нужен теплый русый и, может быть, еще нордический цветотип, если то есть это регионы такие, как там Финляндия, Эстония, то есть вот та часть Европы, где все очень светлокожие, светловолосые. То есть вы можете понимать, что вряд ли вам подойдет индонезийский, у вас очень мало таких клиентов, и зачем вам тогда покупать цвета, которые здесь перечислены. Ну и вот в зависимости
зависимости от того региона, где вы живете и какой цвет кожи и волос преобладает, вы можете подобрать себе пигменты, чтобы не покупать лишнего. И также эта памятка для вас будет в тот момент, когда вы подбираете клиенту пигмент, вы можете заглянуть, подглянуть, подсмотреть. Кстати, у нас есть еще приложение, вы можете его скачать, напишите нашей поддержке, они вам помогут. Воспользовавшись нашим приложением, вы можете понять вообще моментально, какой пигмент нужен конкретному клиенту. А вот это вы можете использовать для того, чтобы выбрать набор пигментов, который подходит вашему региону, например. Ну или если вдруг у вас под рукой нету приложения. Так, что здесь у нас еще? Еще один сертификат. Система добровольной сертификации. Вот здесь по ГОСТу, вот здесь добровольная сертификация. Короче, мы сделали сертификаты все возможные для того, чтобы вам сразу облегчить жизнь. И здесь у нас тоже описание каждого пигмента, кому оно подходит. И все это упаковано в конвертик, и все это высылается каждому клиенту, который приобрел наши пигменты, даже не то что по запросу, а просто автоматически, как только вы заказали пигменты, вы сразу получаете полный набор для того, чтобы вам было удобно с ними работать и отчитываться перед какими-то проверяющими службами о том, есть ли сертификаты или нет. Мы позаботились о том, чтобы вам было удобно работать с нами.